Вселенная дает тебе все, братишка мой, Вселенная дает тебе все, энергию, все тебе дает, чтобы ты всех высот до сих. Просто есть люди, которые вот ходящие мертвецы, и они в жизни вот ничего не хотят, ничего не хотят добиться и так дальше, ничего не хотят стремиться и э, просто проживают бессмысленную жизнь и не верят в ничто. Вселенную нужно поверить, брат. Очень сильно поверить. Потому что если ты веришь Вселенную, если ты веришь Вселенную, понимаешь, ты просто растешь. Потому что вот богатые люди, они верят Вселенную, Вселенские законы, понимаешь? Все. Потому что у них нету, понимаешь, веры там, в работу там, и так дальше. У них нет в матрицы веры вообще. Они работают сами собой. Понимаешь? И смотри, вот как в Библии написано, э, если ты в что-то веришь, оно обязательно избудется. Но это вера в Бога, понимаешь? Но э, Библию можно применять и во всяких случаях в жизни, понимаешь? Вот что ты поверишь, вот то оно и превратится. Понимаешь, брат мой? И я не знаю, просто Вселенная вот дает все. Бери! Бери, хопай, иди и работай, развивайся, и учись, трудись, и все у тебя будет хорошо. Зачем тебе вот ходить, ходящим мертвецом, ничего не хотеть в этом мире и ничего не верить? Не верить, а там в работу просто бессмысленную, за гроши работать, чтобы убивать себя, чтобы все делать, как можно развивать себя, и есть очень много всяких возможностей, чтобы тебе понравилась эта работа, и ты вот работал в кайф, и все у тебя было прекрасно в жизни. Нашел себя, понимаешь? Зачем тебе, понимаешь, вот убивать себя, травить себя, если можно со вселенной работать, и у тебя будет все прекрасно в жизни, у тебя будет все ровно в жизни. Зачем? Вот смотри, я вот там уставший и так дальше, но я дальше иду. Я дальше топлю до талова, Потому что со мной Вселенная работает. Она мне дает силы, всю энергию, понимаешь? И я дальше топлю, чтобы что бы ни было у меня, как бы тяжело бы не было и так дальше. Потому что у меня есть цель, брат. Мною править цель, запомни. Не работа, не еще там что-то на дядю, а мною править цель. Просто вот возьми, сделай так, что вот Тебе никто не скажет деньги, как заработать, как что-то поднять, как что-то, понимаешь, а Вселенная тебя поднимет. Вселенная тебе даст возможности, Вселенная даст тебе все. Понимаешь? Кто заработал, тот молчит. Но запомни, каждый человек, кто заработал, он работает со Вселенной. Со Вселенной. Понимаешь? И если ты вот мысли, вот будешь пускать хорошие качественные, вот, например, как я, я встаю, я говорю. У меня сегодня самый лучший день будет. Да, я там не выспанный и так дальше. Я вчера, брат мой, два часа поспал. Вчера. Два часа. Я отработал. Четко. Четко. И еще больше отработал, чем просто вот работается мне. Понял? Я отработал. Потому что мною правиться, братишка. А ты скажешь, что... У меня там не получается, я там думаю хорошие качественные мысли, у меня там не получается, брат, ты не так делаешь. Это нужно постоянно мысли крутить в голове, что ты успешный, что у тебя все ровно будет, и действие самое главное, и все у тебя в жизни будет четко, потому что это зеркало, мир это зеркало, пойми. Мир это зеркало, то есть ты вот пойми, вот энергетически вот просто вот сгустка, сгусток, который просто вот, да, вот ты думаешь, понимаешь, сейчас, тебе не нужно ничего говорить, ты уже излучаешь энергию, понимаешь, вселенную, ты уже даешь вселенную энергию, потому что ты вот энергия, пойми, и ты просто как вот... Лить, вот ты подумал какую-то мысль негативную, хорошую и так дальше, ты все. Ты дал вселенной энергию. Понимаешь? Ты дал вселенной энергии. И э, смотри, если ты думаешь, будешь думать про успех, да, немного там, но оно задержка, оно все приходит тебе назад. Оборачиваются мысли хорошие, настроение и так дальше. Понимаешь? Вот я просто, ну, там устал и так дальше, но я говорю, я не устал, у меня все четко, я сильный, и я иду только вперед, понимаешь? Даже когда плохо, там еще там что-то, там, хочется сорваться на что-то. Я не, я не сразу, я не бегу там, понимаешь, там просто вот, делать какие-то там деградационные темы брат мой вселенная она тебе спасет богатые люди только со вселенной э, дружат но не с какими-то дебилами которые просто мертвецами которые в жизни ничего не хотят достичь и добиться и ну вообще просто отработать и умереть завтра понимаешь и все будь осторожен у каждого есть свой выбор братишка в этой жизни. Или работать со Вселенной, или работать просто вот на матрицу, бессмысленно просто, и проиграть в этой жизни, понимаешь? Вот есть, у тебя есть, брат мой, осознание, осознай это. Осознай, что на матрицу работают рабы. И это осознанный выбор. Что бы раб ни делал, он будет рабом, пойми. И даже вот Опасно с ними вот разговаривать, там что-то делать, понимаешь? Потому что раб есть раб. Он дает энергию, понимаешь, тебе хреновую. Будь осторожен. Я тебе не говорю там вообще убегать от людей и так дальше. Будь осторожен, брат Если человек не, ос не осознает, понимаешь, вот э ну, что есть Вселенная, что есть вот силы, энергия и все, и бытие, и изобилие. Понимаешь, со вселенной и ну там дальше подключается материализация. Ну что, про что можно говорить, брат мой? Если человек не верит, нужно веру иметь, понимаешь? Нужно как в Бога, понимаешь, верить. Так и со вселенной, понимаешь? Вот творца все верят и также и вселенной, понимаешь? Ты, у тебя должна быть вера быть, что э, ну тебе вот силы, энергии будут и есть, понимаешь? Что вот Вселенная тебе даст все, чтобы подняла тебя. Только хорошие, здравые, я тебе еще раз говорю, только здравые, хорошие, качественные мысли. Только на успех. И все будет у тебя ровно в жизни. И ты будешь работать, даже когда тебе не хочется, у тебя будет энергия. Даже когда там еще что-то, ты выгоревший и так дальше. Ты энтузиазм будешь терять и так дальше, понимаешь? Не ставься к жизни очень легко, брат, как на вальяжно, чтобы вот жизнь, э, ну, вот, если ты ставишься, я тебе не говорю, там, быть напрягать, там, просто вот напрягся и так дальше, нет, брат, вот, трудности есть, если ты будешь идти к цели, все будет, брат, но ты должен вот со вселенной их бороть, и только со вселенной брать самые худшие. Ей все равно, что дать. Вот ты думаешь, пойми, у тебя все в голове, все в голове. Вот ты думаешь, вот так и так, у тебя будет э, ну, какой-то успех, он у тебя и будет. В деньгах, там, я не знаю, там еще что-то, он у тебя и будет. Но смотри, если ты просто вот, понимаешь, будешь вот деградировать и так дальше тебе вселенная будет это давать. то есть это пропорционально понимаешь это нужно веру иметь смотри вот э, убивая свое время попусту тебе дается еще больше понимаешь времени чтобы ты его убил э, развивайся занимайся тебе еще больше времени дает вселенная чтобы ты развился и занялся и еще больше всего всего достиг понимаешь брат вот, братишка, вот смотри, вот э, у тебя, понимаешь, вот должно быть очень много планов. И ты должен вот идти к ним, понимаешь, а не страдать там и деградировать там, еще там что-то, но у тебя планы есть. И у тебя их не будет. Их у тебя не будет, потому что у тебя голова занята другими мыслями, понимаешь? Другой, вообще темой другой. А если ты вот будешь... Вот работать вот со вселенной, и у тебя будет какие-то дела, все. Понимаешь? У тебя будут дела, и все будет четко у тебя. И будет только рост в жизни. Будешь деградировать, все, братишка. Понимаешь? И все. И это так работает. Вот. Кто вот, понимаешь, делает вещи хорошие, качественные, у того все в жизни четко. Все ровно. А кто просто вот деградирует, ничего, ну, и ничего не поимеет. И ничего, и не будет иметь. Понимаешь, брат? Потому что энергии нету. Избиточный потенциал негативный. И у человека вот негатив полнейший. Понимаешь? У человека полностью негатив полнейший. И все, брат мой. И все, братишка, понимаешь? И что бы ты ни делал, если человек негативит, у него и будет негатив всю жизнь. Что бы он ни делал и так дальше, если у него негатив в мысли, он превращается в негатив еще, еще больше. А если ты будешь вот думать про успех, про будущее свое, про все свое хорошее у тебя и будет она у тебя будет все ровно в жизни у тебя будет все четко в жизни начни любить жизнь брат мой поверь я тебе не внушаю какую-то веру там и так далее ты хоть не думай что я там внушаю тебе что-то оно мне нахуй не нужно просто э, ну ты, я, я считаю что в вселенной нету такого плохого ничего это как бог понимаешь вот это как бог ассоциация с богом вселенная это ассоциация с богом понимаешь и все и только так только вперед э, можно вот в этой жизни что-то получить что-то добиться и только идти вперед понимаешь то есть и это так мой дорогой брат. Я тебе не внушаю и так дальше. Вот, работай с кем угодно, как хочешь. Выбор за тобой, выбор мал. И все будет у тебя прекрасно. Потому что в этой жизни, в этой жизни, если ты вот не будешь вот деградировать, понимаешь, если ты вот будешь заниматься собой, развивать свои цели в жизни, свое, понимаешь, вот достоинство, свое все, у тебя в жизни все ровно будет, все четко будет ровно. Просто, прекрасно, понимаешь. У тебя даже будут слова вылетать двойные, чтобы ты понимал. Понял? То есть, и, ну, это так. И смотри, Вселенная это все наше, понимаешь? Вселенная, Вселенная, она тебе даст все, чтобы ты вот достигал всех высот и все у тебя было четко в жизни, вратись мой, все у тебя было ровно в жизни. Так что, мой дорогой друг, работаем дальше и все будет четко у тебя все будет ровно. Так что работаем дальше, дорогой братец.